Нет ничего более естественного, чем грудное вскармливание. Однако этот предусмотренный мудрой природой процесс вызывает сотни вопросов у молодых мам. На эти и многие другие вопросы вам могут ответить в детской поликлинике города, где каждый третий вторник месяца проходят семинары для молодых родителей. Как правило, наибольшие вопросы по скармливанию детей до года, но и младшего до ясельного возраста детей. У каждого ребенка есть свои особенности, свои какие-то потребности, вопросы. Поэтому в 11 часов приходите, пожалуйста, мамочки, интересуйтесь, и вам лично, индивидуально каждому будет дан ответ на интересующий вас вопрос. Грудное вскармливание – самое лучшее, что мама может дать своему крохе. Это объясняется множеством причин. Материнское молоко содержит все необходимые вещества, витамины и микроэлементы, которые нужны малышу для здорового развития. В материнском молоке содержатся антитела к самым распространенным инфекционным заболеваниям. Ребенок, получая их во время питания грудью, растет крепче и здоровее своих сверстников, находящихся на искусственном вскармливании. Мама и ребенок не привязаны к дому. Они вполне могут позволить себе длительное путешествие, так как источник питания всегда рядом. Грудное вскармливание позволяет наладить более тесный эмоциональный контакт между матерью и малышом. На практике применяем с 4 месяцев. В 4 месяца первый раз все послушали, узнали. В 5 месяцев начали давать прикорм. Начали с брокколи, с цветной капустой. Нам все сразу понравилось. Прям как по правилам говорили, так и делали. Да, вот сейчас уже все овощи ввели, каши ввели. Вот, ребенок ест с удовольствием. Ребенку нравится, и это самое главное, что он сытый и довольный. Хорошими мамами не рождаются, а становятся. Обращайтесь чаще к специалистам за квалифицированными ответами на ваши вопросы. И пусть материнство приносит вам радость и удовольствие.